люблю теплую погоду, так это за то, что можно кушать мороженое. Мы уже приехали в торговый центр, и первым делом я иду в Бершку. Набрала вот такого всего, сейчас буду мерить. Вот такая вот футболка. Ну, не знаю, мне не очень нравится. Еще одна футболочка такая. Вот такие вот шорты. Померила их с этой футболкой, они мне так нравятся. Беру. Это модно. Разом 77 гривен. В перерыве от шопинга зашли в кафе покушать конфеты и попить кофе. Зашли за продуктами в Ашан. Завтра собираемся на пикник. Пока мы гуляли, уже на улице потемнело. Едем домой? Снова привет! Сегодня уже воскресенье. На улице снова хорошая погода. И мы едем на море. Будем жарить шашлыки, отдыхать. Поехали с нами! Мы уже приехали, уже вот разложились, разожгли костер, и вот у нас вид на море. Пока ждем шашлык, покушаем бутерброды, которые я приготовила сама. Шашлыки готовы, можно есть. Спустились к морю, тут хорошо и свежо. На десерт купила вот такую вот новинку от Danone. Это типа коктейля молочного с клубничным мороженым. Очень интересно его попробовать. Его нужно вот так вот сболтать, достать трубочку и наслаждаться вкусом. Сейчас я сболтаю и попью.
растяни до щелчка. Сейчас. Очень вкусный, он как будто ванильный. И кусочки клубники есть. Все, выходные закончились, завтра понедельник, опять в школу. Надеюсь, вам понравился этот влог. Если да, то ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и всем пока!